Та вас на парламентському телеканалі Рада. Це проект власний погляд. і Ми будемо говорити про те, як зберегти здоров'я свого серця. Гість нашої студії академік, герой України, відомий кардіохірург Геннадій Книшов і директор інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова. Вітаю вас, Добрий день. У вас на рахунку понад 8 тисяч кардіооперацій на серці. Чи збільшується з кожним роком роботи? От якщо так порівняти с минулими роками в Украине, як серця наших людей? По некоторым направлениям увеличивается количество больных, а по некоторым направлениям снижается. Вот сегодня я выступал на конгрессе кардиологов, как раз делал анализ патологии за 50 лет. И оказалось, что ревматизм, который раньше был основной причиной ревматическое поражение клапанов, сердца и миокарда, то сейчас снизу осталось всего лишь 30% ревматизма. И mm -hmm. нет того старого, активного и так далее. Но зато выросло количество инфекционной эндокардита, потому что иммунитет украинцев очень низкий, и количество инфекционной эндокардита опасного очень заболевания, увеличилось. И увеличилось... Возрастные изменения, потому что мы сейчас оперируем и 70-летних, и 80-летних, и по 85, я сейчас делал обход, 85 лет лежит с коронарной патологией, клапанной патологией. Раньше Нет. мы их не оперировали. Теперь мы их оперируем, и появилась новая патология, уже возрастная. Так что, в общем-то, э, ситуация и патология меняется. И вот ревматизм снижается, а количество инфарктов, ишемической болезни, гипертонической болезни, количество больных растет и увеличивается. А чем это повязано взагалі? Это, это если говорить о гипертонической болезни и коронарной патологии, и инсульты, это основное три направления, которые приводят к инвалидизации и увеличению смертности. Это три гипертония, коронарная патология, инсульты, инфаркты. Так, это связано с тем, что мы переходим на цивилизованный образ жизни. Это расплата за цивилизацию. Это только через то, что мы не бегаем, мы а не много рухаемся. А, не только это. Еще? Дело в том, что мы сейчас очень мало двигаемся на машинах все время. Второе, очень высококалорийная пища и в достатке. Это курение. И самое главное, это стрессовые ситуации, постоянное выделение адреналина, потому что люди активные стали. Раньше все-таки было спокойно, и была гарантия, что ты доработаешь, да, и никто тебя не выгонит, и все будет нормально, и те кризис не касался, и вообще кризис раньше Советского Союза не касался. А сейчас изменилось все. Люди волнуются, переживают, они активно работают. Естественно, мы повторяем то, что было в Америке в 60-70-е годы. Тогда был пик вот этих заболеваний, и они срочно начали массу, открыть, массу открыли спортивных клубов, начали заниматься плаванием, бегом и так далее. Второе, значит. Пищевая промышленность начала заниматься калорийностью, и начали да, первый это да, указывать, да. какая калорийность, какой состав. Ну и медицина сдвинулась, понимаете, в это время как раз открыто и зондирование сердца, появилось сразу ортокоронарное шунтирование протезирование начало, пересадка сердца пошла то есть был тогда бум вот такой. Uh -huh. Но ситуация, которая сейчас в Украине, она примерно была в Соединенных Штатах. И вот все три и спорты и самое главное медицина, они изменили ситуацию сейчас. В каком отношении? Это не значит, что стало меньше больных людей, их при раздает, но они вовремя ликвидирует и малой ценой ликвидирует эти заболевания. Самое оперативно, а чем можно и бегулками? Сегодня... ну, прежде всего, профилактика и гипертонической болезни, медикаментозная. А второе, значит, они очень много делают исследований и операций при ишемической болезни сердца. То есть сужение сосуда, отложение солей внутри сосудов, и там делаются миллионы коронарографий. Там не начинают лечение медикаментами больного, который болит сердце, не сделав коронарографию. Угу. Они а? исследуют сосуды, угу. видят сужение какое, направляют сразу или на баллонную дилатацию и постановку стента, то есть расширяют сосуд, ставят пружинку, чтобы не спадало снова. Восстанавливается кровообращение, и больному не надо никаких вообще таблеток. Угу. льки путем реабилитациибывается треба... никакой реабилитации нет реабилитации здесь нужно восстановили кровоток и если через нужно... руку это сделать зондирование то утром сделали вечером он уходит домой и про продолжает свою работу. Mm -hmm. А взагали украинская самая кардиохирургия, насколько у нас переносится за световым временем? Мы сейчас, сейчас во всем мире выровнялись кардиохирургия. кардиохирургией. Были, были те времена, когда мы отставали. Сейчас угу. оборудование у нас самое новейшее, то, что в мире имеет место. Специализация, профессионалы у нас высокого класса, и по многим вещам мы делаем лучше чем за рубежом, в том же Израиле, который все время пропагандирует и собирает там огромные деньги с наших украинцев, берут, а уровень тот же. Мы вышли на этот уровень. Вот по нашему институту, да и по центрам, 24 центра сейчас в Украине, почти каждая область имеет свой кардиохирургический центр. Они хорошо делают, они обучены из-за границы, ездят на конгрессы, стажировку проходят, обучаются, и наши профессионалы высокого уровня, мы делаем около 5000 операций в год. Это очень много. Каждый хирург делает по 2-3 по операции в день. Поэтому одно и то же высокая степень профессионализма и летальность. Мы сейчас последние несколько лет уже 1,2%, процента, полтора процента, понимаете, угу. на 5000 операций. Один процент – это хороший результат, это уровень мировой. Геннадий Мы Паспорожий, выровнялись. Но... А вот только количество, понимаете, а количество зависит от финансирования. Потому что самая дорогостоящая и самая наукоемкая отрасль – это сердечная хирургия. И она дорого очень обходится. Это во всем мире. Государство uh -huh. нигде не в состоянии содержать… Вот это направление, потому что оно очень дорогое. Но не для кого ж. Не секрет, что даже черги есть на операции. Но я не знаю, сейчас вот сколько людей чекают, действительно у вас. Должен сказать, что никаких черг нет. Это все выдумки. Понимаете, какой я на Украину примерно ежегодно нужно выполнять 35 тысяч операций на сердце. И около 200 тысяч – это стентирование, абляции, то есть стимуляции, то есть ну, хирургия, но не очень, не очень ну, сложная и крупная. Мы выполняем вместе с центрами 50%. Примерно выполняется сейчас в год в Украине 17 тысяч. Mm -hmm. А где-то 17 тысяч не не получает этой помощи и умирают и умирает очень много, потому что сердечно-сосудистые заболевания среди всех умерших составляет на Украине 68 процентов, 30 процентов остается на травматизм, на онкологию, на туберкулез, на все 30 процентов. А почти 70% – процентов. Это сердечно-сосудистые заболевания. Ну, сердце не судины повязаны еще с диабетом и с ожирением. Это сочетание правило, да? и ожирение, угу. гипертония и другие. То есть идет сочетание. Ведь это же не сразу возникает какой-то порог сердца или не сразу же суживается угу. коронарное а сосуды. А с чего начинается? Э, ну, начинается сразу после рождения у человека начинается период. Старение, Старение. Да, м -м -м. и патология идет. Но, как правило, это проявляться начинает после 50 лет. Так вот, что я хочу заметить по поводу очередей. Э -э вот эти 17 тысяч это ежегодный прирост. Столько ежегодно нужно выполнять. А еще задолженность есть, и люди ходят с пороками, накапливаются, накапливаются, все. Надо, чтобы население знало о том, к чему приводят эти заболевания. Чтобы население само знало, что если болит сердце, но ну, нужно, конечно, обратиться, прежде всего, к кардиологу. А кардиолог должен знать, что когда уже болевой синдром есть, ишемическая болезнь, подтвержденная на электрокардиограмме, он должен направить прежде всего на коронарографию, просмотреть, какие сосуды, а потом начинать лечение. А у нас начинают лечение... А болевой синдром возникает, когда уже сосуд сужен на 70%. Если сужение сосуда 50%, это проходит бессимптомно. А уже когда остается 30-20% просвета и мышца не получает достаточно кровотока, тогда возникает болевой синдром. И тогда только человек обращается к врачу. А врач начинает лечить таблетками таблетки и Но хирургия таки, не останавливают да, атеросклероз не останавливает он прогрессирует дальше и даже принимая таблетки это закончится инфарктом что мы и имеем сейчас поэтому нужно менять психологию кардиологов и психологию людей они сидят до последнего знаете пока огром не прогремит вот все на авось надеется и в результате этого нет очередей и Геннадий мы не Васильевич? загружены, и другие угу. центры по хирургии не Ясно. загружены. Ясно. Вы все сидят в дома, фактично. Да. Шпору. Но тут они все сетуют А это очень дорого. Угу. Но у нас сейчас в институте в этом году правительство выделило достаточно финансирования, и сейчас все манипуляции практически бесплатные. Угу. Клапаны бесплатные, стенты бесплатные, и другие э, нитки, с э, протезы и так далее. А бальні не йдуть геннадій Васильович Понимаете, тут би да саме до 29 така. вересня, коли фактично всесвітній день да. серця. Чи варто було б ну я знаю, що в Україні були от тиждень серця? бо з 24-го і певні заходи оголошували там і лікарні там організовували різні такі інформативні заходи. В інституті щось подібне було? От планували можливо теж. Ну, делать э, день открытых дверей это непозволительно, потому что э, это все э, стерильно у нас в день идет 25-28 операций угу. ежедневно. Чтобы 5 тысяч сделать, это примерно в среднем 25-28 операций. Ну, иногда до 30 доходит, до поздней ночи. Ну и открывать люди, чтобы ну, они звучание. приходили и все. У нас Але, достаточно приходят а... 30 тысяч только на консультацию в год приходят. Uh -huh. И делать им открытые двери nee. не надо. Условия у нас сейчас не очень, но сейчас выделены деньги, вот и уже проект есть, и мы начнем в этом году строительство нового современного корпуса. Там будут абсолютно современные какие-то проводить операции, будут, но технологии. мы и сейчас обладаем самыми современными методами диагностики и лечения, угу. а там будет у нас. Мы хотим, коечный фонд мы не хотим увеличивать. Там на 100 коек все будет увеличение. Но пропускную способность мы увеличим несколько раз. Ибо если будет построен корпус, мы будем делать примерно 7-8 тысяч в год операций. За счет того, что быстро он приходит человек, у нас сейчас больше тысячи операций делается экстренных. То есть угу. поступил сегодня будет обследование, раз. сегодня идет операция. А лекарей выписываются... выстачить на всех? А мы обучаем. Операции. Нам нужно сейчас получить еще новые ставки. И пока угу. построят этот корпус, мы должны обучить уже людей, чтобы у нас был резерв. Ну это же настолько ответственная работа. Чи погоджиться, чи идут, отжались, молодежи. Все отдали, правильно. Это нужно заним... это профессионализм, И чтобы сделать хорошего кардиохирурга, уже уже минимум ну, средненького, такого начинающего, около пяти лет. Тем не менее, у меня сейчас в институте 28 хирургов, которые уже оперируют с искусственным кровообращением поэтому это уже высокий уровень профессионализма им не хватает операций ага, они ассистируют хочется. да и если им заведующий даст то он еще и прооперирует и заведующий делает 200-300 операций в год а, то есть они оперируют в день по две в среднем получается ассистентам уже там что останется они делают там по 50 ну, по 100 операций uh -huh. в год но если им дать возможность они будут оперировать и вот в новом корпусе что там будет нового? Во-первых, будет дополнительно еще 16 операционных залов, угу. будет реабили... реанимационное отделение на 60 коек. Это не очень зрозумел. много. Что на жаль, мы же, сейчас... завершивать разговор. Я поняла. Но главное, чтобы наши э, украинцы все-таки береглись, чтобы меньше их потрапляло на операцию. Если уже пострадало, это Это чтобы... хорошее пожелание. Всей... Увы, этого не будет, потому что изменить образ жизни, когда идет борьба за выживание. Маловероятно. Ну, Но думаю, еще если появляется какая-то симптоматика, они обязательно должны прийти. Мы их примем. Мы никому не отказываем консультации ежедневно. И операции идут, в общем-то, бесплатно. Угу. Если закупают какие-то небольшие лекарства, там гастроскопию, они там сами оплачивают там Зразумел. 60 гривен, там еще какие-то исследования, какие-то лекарства, которые мы не можем обеспечить. А, в общем-то, да. Но желающих взятка. мало. И Но поэтому, что они в очередях, в кое-где не стоит. Надо да, учить скарги, кардиологов, чтобы они направили лекарев. лучше. И люди об этом знали. И поэтому Васильевич. передача очень хорошая, чтобы люди знали, что есть хорошие методы диагностики и лечения. Спасибо вам, что пришли. Еще раз из э, Днем Сердца. Вас Спасибо. дякую, що прийшли. Нагадаю, гостем студії був Геннадій Книшов, кардіохірург і директор інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова. Залишайтеся з нами, телефонуйте, залишайте запитання гостям, адже ми робимо політику зрозумілою.